Уважаемые участники Великой Отечественной войны, уважаемые гости, мы приветствуем вас с прибытием на орденоносную изюмскую землю. Встреча посвящена передаче Эстапеты мужества, которая посвящена 70-летию освобождения Харьковской области в следующем году 70-летие освобождения Украины и в 15-м году 70-летие Великой Победы. Изумчане очень внимательно следили за ходом эстафеты, которая передавалась из одного района в другой. Задействованы были 8 районов Северо-Восточной части Харьковской области. Те районы, которые были освобождены в первые месяцы 1943 года. Город Изюм был освобожден 267-й стрелковой дивизией 5 февраля 1943 года.